Гостей из Чеченской республики Дагестан встречает зикром. На религиозный обряд съехались имамы и богословы со всего региона. В республике 38 аулов, где компактно проживают чеченцы. В последние годы каждое знаковое событие в жизни мусульман по инициативе Рамзана Кадырова и руководителя фонда имени первого президента Аймани Несиевной сопровождаются благотворительными акциями. Ежегодно они отправляют садака жителям братских республик. وين دال وين صوتن أحمد ويا أحمد وين خلر شو دق حمده وين ديل رقين خيتن بخ وين أحمد خلر ما أصحاب يرخص دينوش خيك داسر دق يرساغنش خيك داسر يرسمقا خيك داسر ديل رقين خيتن بو وين دال بين سحقين خيتن بين أسعش يوخ رمزان سقين خيتن بيوي. Вот и на этот раз десятки тонн муки, сахара и риса получили малоимущие жители Братской республики. Пока во дворе святыни активными темпами идет распределение груза, в самой мечети верующие читают маулид и дуа и просят Всевышнего мира на нашей земле. Перед тем, как направиться в другие регионы, КАМАЗы с благотворительным грузом прибыли в центр Грозного. Здесь его по районам распределяет мэр столицы Ислам Кадыров, а 4 городских префекта раздадут продукты питания малоимущим на своих территориях. شيكر دما دوغوداي دما غالبوشنا باغر واشنا دال ملاها وغالبوش بيشنا غيل مسكوشنا دال ناكاجدو دال سا ومهكنانيوش ايمانا دولي دال سا وباتشيلولاس. Далее делегацию с благотворительной миссией встречают в Ингушетии. К приезду гостей здесь подготовились основательно. Собрались мюриды разных вирдов и в едином джамаате провели религиозные обряды зикр и маулид, тем самым показывая сплоченность ради единого Аллаха. ويداو تصد له بتشعوده ويا يرسا صنداق شاشي دين ديره سنز ميل بلشناهم ديره واستاذ ديره سنزين اهل ديره سوي ميل بلبل واستاذ ويتشاندو دا ويتعمل بلبل ويرد يحبل هردل قدوشج ام يحبل ارح بل شح بل اقبل بال بلش بل بلش ناهل مسانه يساعد داخل دايت دشا لا رد حنيت الى دايتنا دات اشتلوا داخل وزور دات يا بيرت كي يقول ولا مرتا اس بتشحل ديش بينزل صدقردر اس حقين دقيت بتشحل حقلاتها نختي قمنا ككلت ستوخيتش قونخ ولش غازوت ولش دخلنا ديال وزنور ديال وقتور از ديشاش ديال قنور يا قر ديشا ميسا سكوتي تنزيرتي من قط تكون قضيه دخكه از موتك حقلاتها نختي موت حقلاتها دد سادن تشي ماش ديش ابخج لامز دي نخ برنتبخ شيء نوهر دال شيء دين انش اخر دين ديال ووس سن نت حقلاتها قونخ ولش دخل قونخ ولش В республике Северная Осетия-Алания мусульманская община разгрузила машины и, более того, уже распределила по ряду религиозных и социальных объектов региона. Это и дома престарелых, приюты, интернаты для глухих и слепых и медресе. Муфти республики отметил, что каждый получатель делает дуа за инициатора этого богоугодного дела. Весь Кавказ видит, все люди понимают. То садака, которое он присылает сюда, нашим братьям, мы раздаем. Сразу вы видите, как оперативно работает по спискам. Мы машины через 2 часов разгружаем, и сегодня же вечером они доезжают до районов, до своих общин и начинают распределять. И говорят, что это, откуда это, почему это. Люди делают дуа. И пусть эта дуа доходит до Аллаха. Дуа бедного, дуа того, кто есть в дороге, дуа обиженного. Они достигают преград перед Аллахом, не знают. Пусть эта дуа доходит и в то место, которое Аллах уготовил Ахмад Хаджи. Мусульманская община Кабардино-Балкарской республики также ежегодно получает благотворительную помощь от общественного фонда имени первого президента. Муфти региона рассказал, что мешки с мукой, сахаром и рисом они по ранее составленным спискам распределяют по общинам во всем регионе. И такие акции способствуют укреплению братства между народами Кавказа. Сегодня мы получили садака от
из Чеченской Республики. Мы сегодня хотим попросить Всевышнего Аллаха, чтобы тот садака, который нам привезли, памяти великого человека, памяти человека, который остановил братоубийственную войну, памяти человека, который спас свой народ, памяти человека, который сохранил целостность нашей страны ценой своей жизни. Мы просим и молим Всевышнего, чтобы он в дальнейшем тоже работал, продвигался в своей работе, помогал нуждающимся. И долгих лет жизни и здоровья его матери Аймане Хаджи, которая воспитала такого мужественного сына мусульманина, сына своего народа, патриота своего народа, своей страны. Если сказать в моем случае, я с Ахмад Хаджи жил 6 лет, учился 6 лет вместе, жил. И давние 81-87 года, и тогда у него был принцип правдивость, свобода. И когда Всевышний ему эту возможность дал руководить республикой, не жалея ни своих родственников, ни себя, а в конечном итоге я отдал свою душу. Карачаевцы и черкесы в лице Исмаила Бердыева всегда были в теплых отношениях с Чеченской Республикой. Зная о дружбе Ахмад Хаджи Кадырова и председателя Координационного совета мусульман Северного Кавказа, глава республики всегда в проведении подобного рода акций помогает мусульманам региона. Рамзан, дай Аллах ему силы здоровья. То, что есть у нас такой человек, это не просто там глава Чеченской Республики. Он сейчас лидер среди всех мусульман. Такого человека, который столько страдает, столько старается и делает для мусульман, я пока еще не видел. Есть арабские страны, есть короли, падишахи, они каждый по-своему. Но вот так, как делает для мусульман именно Рамзан Ахматович Кадыров, я такого еще не видел. И пусть Аллаху Та'ала даст ему силы и здоровья, что это продолжать. И иншаллах у нас в России этим ислам поднимается. Он показывает, какой должен быть истинный ислам. Не тот, который показывает нам по телевизору, которые убивают друг друга. Это абсолютно к исламу не имеет никакого отношения. А вот то, что делает Рамзан Ахматович, вот это истинный ислам. Конечная точка благотворительного марафона – Ставропольский край. Муфти Мухаммад Рахимов в своей речи отметил, что помощь в виде продуктов питания и не только от главы республики они получают регулярно. И каждый раз на джума намазе делают дуа за мир, дружбу и процветание наших регионов. Мне, муфтию Ставропольского края, посчастливилось учиться вместе с моим братом Ахмадом Хаджи Кадыровым. И этот баракат, хотя его нет в этом мире, этот баракат Аллах Субхану ва Тааля посылает его к нам. Пусть всемогущий Аллах Субхану ва Тааля сделает кабул то, что делает его сын муфтия, сын имама Рамзан Кадыров. Пусть всемогущий Аллах это садака примет и для нас, для мусульман Ставропольского края. Мы ежегодно получаем это достояние, этот баракат, и все время делаем дуа этому человеку, которого я знал лично. И когда он учился в Бухаре, чувствовал, что Ахмад Хаджи непростой человек. У него было чистое сердце, у него был открытый взгляд, и Аллах Субхану ва Тааля дал ему баракат не только для себя, не только для семьи, но и для всего нашего чеченского народа и Северного Кавказа. Пусть милость Аллаха будет над теми, кого уже нет, а среди них наш брат Ахмад Хаджи. Таким образом, к 63-й годовщине со дня рождения Ахмад Хаджи Кадырова по инициативе Рамзана Кадырова во всех субъектах СКФО было роздано 400 тонн муки, сахара и риса. Маусар Хилиханов, Джамал Эл Ходжалиев. Новости.